натуральное средство от храпа. Если ваш муж храпит громче, чем гудок парохода, а от его храпа стены в доме трясутся так, что каждый месяц приходится делать капитальный ремонт, то у меня есть для вас потрясающее решение. Нет, не надо с ним разводиться и искать другого. Есть решение проще, дешевле и надежней. Необходимо сбегать в аптеку и купить настойку перечной мяты. Перед сном взять тряпочку и капнуть на нее 10-15 капель этого средства, положить рядом с подушкой, и о храпе можно забыть. Мята расслабит мышцы горла, расширит дыхательные пути и смягчит воспаление. Спать будете как младенец. Расслабит мышцы горла, расширит дыхательные пути и смягчит воспаление. Спать будете как младенец.